Вот здесь вот есть у нас санузел, то есть это получается почти детский блок с отдельным своим санузлом. Первое, что я хотел еще отметить, это вот выключатели, просто тактильно очень-очень классные, пушка просто. Это у нас датчик регулировки теплого пола, датчик температуры и двери София, как я уже говорил. Сейчас покажу здесь, что у нас есть. И здесь самая фишка, это вот камень. Цвет очень-очень классно смотрится, особенно углы вот это вот 45, то, что сделали, это вообще просто словами не передать.